Первое послание Иоанна, 3 глава. Кто знает, какой у нас месяц? У нас месяц любви. Поэтому я буду проповедовать сегодня о любви. И моя тема моей проповеди — любовь делом. Или как мы лучше сказать. Любовь на деле. 16 по 19 стихи. Первое послание Иоанна, 3 глава, 16 по 19 стихи. Любовь познали мы в том, что Он положил за нас жизнь свою, и мы должны полагать души свои за братьев. А кто имеет достаток в мире, но видя брата своего в нужде, затворяет от него сердце свое, как же пребывает в нем любовь Божья? Дети мои, станем любить не словом или языком, но делом и истиной. Давайте все мне это скажем. Дети мои, станем любить не словом или языком, но делом и истиной. Там сзади ваш голос не слышен. Станем любить не языком. Там сзади, дайте нам слышать ваш голос. Не языком, не словом только, но делом и истиной. 19 стих говорит: и вот почему узнаем, что мы от истины, и успокаиваем перед Ним сердца наши. 16 стих, первая часть этого стиха говорит: любовь познали мы в том, что Он положил за нас душу свою. Послушайте сюда, друзья. Любви не бывает без даяния. Вы слушаете? Любовь бесполезна без выражения. Как я сказал, любовь бесполезна без чего? Без выражения. Любовь бесполезна без деления. Деления. Да? Не даяние, я сказал. Я сказал деление. Деление. Делиться. Если вы любите кого-то, и вы не можете выпустить эту любовь для этого человека, вы не можете выразить эту любовь, вы не можете донести эту любовь до этого человека, это бесполезная любовь. И любовь, которая не имеет выражения, это любовь, которая приносит не благословение, а мучение. Поэтому любви не бывает без даяния. Доказательство любви есть даяние. Если вы сказали, что вы любите кого-то, вы должны сначала дать этому человеку знать. Вы передаете этому человеку эту любовь. Вы говорите этому человеку, что вы любите. Вы даете свое сердце этому человеку. Вы даете свое внимание этому человеку. Вы прилагаете свою жизнь этому человеку. Любовь. Любовь не бывает без экспрессии, без выражения. Такая любовь бесполезная любовь. Она губительная любовь. И поэтому мы говорим в этом месяце о любви. И здесь 16 стих говорит нам, первая часть этого стиха: любовь познали мы в том. Что мы познали любовь? Откуда мы знаем, что любовь реальна? Откуда мы знаем, что любовь жива?
Откуда мы знаем, что Бог любит нас? 16 стих, 1 часть говорит. Любовь познали мы в чем же? В том, что Он положил за нас душу свою. Если Бог заявляет, что Он любит нас, единственная причина, почему мы могли поверить Ему и могли познать, что действительно Бог есть любовь, и что Он любит нас, только в одном. В том, что Он действительно доказал эту любовь. А как Он ее доказал? Он положил свою жизнь, отдал свою жизнь. Положил что-то, чтобы доказать любовь. Отдал что-то, чтобы доказать любовь свою. Именно этот акт, это действие, даяние его жизни за нас. Этим самым мы узнали, мы можем поверить, что Он любит нас. Кто-нибудь, подойдите сюда, пожалуйста, кто-нибудь. Да, быстренько. Скажем, что Он человек, я Иисус. Иисус хочет доказать нам, что Он любит нас. Алло, Бог хочет доказать нам, что Он любит нас. Но послушайте сюда. Он может это говорить сколько хочет. Бог может писать Библию, 1000 Библий. Миллиард Библий, чтобы доказать нам, что Он любит нас. Но до нас это бы не дошло никогда. Вот почему самая действительная религия в этом мире это христианство. Самая действительная религия в мире это христианство. Почему? Потому что христианство не только говорит о Боге, любящий. В христианстве Бог доказал свою любовь. Посмотрите сюда, пожалуйста. Я Бог, допустим, или Иисус. Я говорю, я люблю тебя. Ты грешник. Ты был бандитом. Я хочу тебя спасти. Я хочу тебя искупить. Я люблю тебя. Пожалуйста, приди ко мне. Ты больной. Тебе тяжело. У тебя семейная проблема. У тебя болезнь в теле. У тебя неустройство в жизни. Я люблю тебя. Поверь, что я люблю тебя. Но пойми, что я люблю тебя. Я хочу спасать. Помочь тебе. Ты скажешь, ну, откуда я знаю? Ну, может быть, но я не знаю. Я тебе докажу. Иисус пошел, положил свою жизнь. Все, я принадлежу тебе. Я умираю ради тебя. Пускай меня распяли. Пускай меня распяли. Его распяли. Его распяли. Он говорит, вот, я отдаю тебе свою жизнь. Я проливаю свою кровь. Потому что нету больше сильного свидетельства, нету более сильного свидетельства и доказательства. Жизнь человека – это самое дороже, которое есть в этом мире. Нет ничего дороже. Вот этим самым дорожим я доказывал тебе, что я тебя люблю. Я весь принадлежу тебе. Пожалуйста, не иди в ад. Пожалуйста, посмотри на мою кровь, не иди в ад. Посмотри на мои раны, не иди в ад. Есть жизнь вечную. Ад для дьявола. Я люблю тебя. Поверь мне. Отдай свою жизнь мне. Пожалуйста, не умирай. Я люблю тебя. Не умирай, живи, не умирай. Живи, не умирай. Вот мою жизнь. Что тебе надо? Если я отдал мою жизнь, неужели я не отдам и всего тебе? Если я отдал самое дорогое. Пожалуйста, вот мою жертву. Доказательство, что я люблю тебя. Это то, что Бог сделал для вас и для меня. Настолько Он вас и меня любит. Он отдал все за нас. Он отдал все за меня. Поэтому я даю Ему все без страха. Поэтому я продаю себя Ему без сомнения и без тени сомнения. Потому что Он уже доказал мне, как Он меня любит. Потому что Он уже положил и отдал самое драгоценное, что у Него есть для меня. Поэтому я знаю,
что я прорвусь в этой жизни. Поэтому я знаю, что Он даст мне и всего, если Он уже самое дорогое дал. Вот откуда мы знаем, что Он любит нас. Вот откуда мы познали любовь. Он отдался нам. Поэтому мы можем жить, потому что Он отдал себя за нас. Спасибо. Теперь, что Бог хочет от нас? 16 стих дальше. Любовь познали мы в том, что Он положил за нас душу свою. И мы должны полагать души свои за братьев. Что Иисус имеет в виду, что мы должны полагать жизнь свою за братьев? Если Он уже умер за нас, зачем нам положить жизнь уже за других и умереть? Он не имеет в виду, чтобы мы умерли физически. Он имеет в виду, что я есть любовь. Я доказал вам любовь. Что такое любовь? Потому что я дал вам. И я вас создал через покаяние. Я приобрел вас через любовь. Я приобрел вас через свою смерть. Через жертву, которую отдал за вас. Я приобрел вас любовью. Жизнью своей, смертью своей. Мы с вами есть продукты чего? Любви. Скажите, я продукт любви. И это обозначает, что по сути мы продукты любви. Бог создал нас по любви. Его любовь приобрела нас. Если бы не этой любви, Он бы нас не приобрел. Но любовь приобрела нас. Мы рождены любовью. Мы рождены любовью. Любовь Иисуса родила нас. Вот почему нормальные роды и нормальные производства детей должны быть результат любви. Потому что Бог есть любовь. Вот почему никто не должен родиться незаконнорожденный в этот мир. Все должны родиться как продукт любви. Вот почему мы не блудим. Вот почему мы не прелюбодействуем. Но даже если вы родились не в результате любви, если вы родились в результате агрессии или насилования и так далее, послушайте сюда. Но зато вы родились заново во Христе Иисусе любовью. Любовью Он приобрел вас. Любовью Он привел вас в царство. Это значит, мы родились. Если мы родились по любви, это значит, кровь из Бога. Бог есть любовь. Его кровь, любви. И наша суть есть любовь. Мы родились любовью. Мы приобретены любовью. Мы окутаны любовью Бога. Значит, нас, далеко, глубоко внутри нас живет Божья любовь. Наша суть есть любовь. Наша природа есть любовь. Потому что в Римлянам, 5 глава, 5 стих написано, что Он, когда Он возродил нас Духом Святым, одновременно распространял в наших сердцах любовь свою. Так что мы есть продукт любви, и наша суть есть любовь. Послушайте тебя сюда. Я говорил в четверг, кто был на служении в четверг. Каждый раз, когда мы поступаем противоречит любви, мы уничтожаем себя. Мы губим свою природу. Наши клетки устроены по детонации любви. Резонанции любви. Наше тело, наши клетки, все живое организма, если она жива, это благодаря любви. Жизнь это любовь. Потому что Бог есть жизнь, Бог есть любовь. Поэтому жизнь, которая в наших клетках ходит, это синоним любви. Кровь, почему она красная? Потому что она любовь. Это Бог, это жизнь Божья идет в нас. Поэтому, когда мы ненавидим кого-то, какая-то клетка умирает в нас. Когда мы делаем что-то, которое против другого человека, когда мы завидуем, когда мы кричим, когда мы раздражаемся,
что-то уничтожается в нашем организме. Все, что против любви, грех, это противоположность любви. Убивает нас, убивает нашу систему. Вот почему люди имеют инфаркт, сердечной недостаточности. Почему люди имеют инсульт. Всякие болезни, потому что они уничтожают друг друга постепенно. Грех, блуд, если вы живете не расписано и так далее, и вы уничтожаете свое будущее постепенно, потому что это против любви. Это незаконное занятие, вторжение в жизнь друг друга. Вы уничтожаете себя. Это не любовь по-настоящему. Это употребление. Потому что вы это не делали перед Богом. Вы не пришли за Его благословением. Вы не получили от Него, что есть, go ahead, то есть, благословение, чтобы начинать. Вы не получили. То есть вы уничтожаете себя. Поэтому, когда Бог говорит нам что-то не делать, это не потому, что Он не хочет, чтобы мы наслаждались. Это не потому, что Он нас ненавидит. Нет, это потому, что Он знает нашу природу. Он знает наши клетки, он знает наши устройства. Вот почему я не могу разгневаться больше. Не могу раздражаться, не могу обижаться, не могу грешить, потому что это все против моей устройства. Я не хочу себя уничтожать. Я держу себя в руки. Я впитываю в себя Слово Божие. Я живу по 1 Коринфянам 13 главе. Это глава любви. Написано, любовь не раздражается, любовь не превозносится, любовь не гордится. Это должно стать частью жизни каждого из нас. Поэтому, каким образом мы можем жить? Послушайте сюда. В четверг я проповедовал об этом. Евангелие от Луки, 10 глава, 27-28 стихи. Написано, иди жить по любви. Иди любить людей. Иди любить Бога всем сердцем. Иди любить людей всем сердцем и будешь жить. Напишите, любовь есть закон жизни. Вот почему 16 стих, где мы читали только что 1 Иоанна 3 главе, 16 стих говорит, если мы познали любовь в том, что Он положил свою жизнь за нас, и чтобы мы также положили жизнь за братьев. Что Бог имеет в виду? Бог имеет в виду, чтобы мы также, как Бог доказал нам любовь, то, что Он отдал нам, себя за нас, чтобы мы начали и продолжали жить по любви. И это значит любовь на самом деле. Если мы любим людей, если мы говорим, что мы любим братьев, мы будем отдавать им все то, что мы имеем. И самого себе. Почему? Что я сказал, чтобы вы написали любовь? Есть закон жизни. Послушайте внимательно сюда. Если я уже сказал вам, что все наше строение это составляемое любви, суть нашей жизни это любовь, внутреннее строение. Слушайте себя. Только когда мы живем по закону любви, мы живем. Если у вас есть кто-то, кого вы не воспринимаете в жизни, или кого-то, на кого вы обижены в жизни, или вы имеете кто-то в жизни, кого вы не любите, или на кого вы раздражаетесь, я вам гарантирую, что у вас нет полноты радости в жизни. Вы обижаетесь на кого-то, вы разгневаетесь на кого-то, этот человек не знает, он живет себя спокойно. А вы мучитесь, вы не наслаждаетесь жизнью. Это ваша проблема. Вы убиваете сами себя. Потому что это негативная энергия, которую вы привлекаете к себе. Вы привлекаете к себе отрицательные энергии. Галатам, 5 глава, говорит об этом. 19 по 21 стихи. 19 по 21 стихи написано, дела плоти известны. Когда кто-нибудь начинает делать и поступать по этим дела плоти, он самоуничтожается. Но когда мы начинаем поступать по плоди духа, мы начинаем жить. Бог сейчас мне говорит, у кого-то здесь женщина, опухоль в груди. Из-за того, что из-за того, что вы позволили себе
кого-то, из-за греха. Вы можете сейчас решить простить и начинать жить в любви ко всем людям, отдавать себе полностью, отдавать свою жизнь любовью к людям, и вы увидите исцеление в своем теле. Послушайте, есть женщина здесь. У вас муж состоятельный человек был, сравнительно состоятельный человек. И либо он ушел от вас, или еще живет с вами, но суть дела в том, что вы обнаружили недавно, что уже давно вы обнаружили, что у него есть другая женщина, но недавно что-то произошло, вы узнали, кто этот человек, с кем он живет. Вы узнали любовницу его. Вы женщина, вы узнали любовницу вашего мужа, который ушел от вас или еще вы не разведены официально, либо уходите, или не живете вместе и так далее. Но вы узнали об этом человеке, с кем он живет. О женщине, которой он живет. Вы даже, по-моему, вы даже познакомились с этой женщиной, которой он живет. И вы нуждаетесь в чудо. Есть ли такая женщина в зале? Вы, да? Ага. Хорошо. Поднимите вашу руку к небу. Да. Есть ли еще в зале такие люди, которые имеют подобные ситуации? Встаньте, поднимите ваши руки. Господь, я прошу Тебя, чтобы Ты явил чудо для этих женщин, для этих сестер. Я разбиваю этого духа фальшивого любви, этого духа блуда именем Иисуса и постанавливаю, чтобы этот муж вернулся домой во славу Твою. И чтобы эта женщина-любовница покаялась и пришла к Богу. Именем Иисуса! И весь народ сказал. Присядьте. Бог сделает, Бог сделает. Бог сделает. Yes, теперь давайте дальше. Поэтому, когда Бог говорит, мы познали любовь, каким образом? То скажет мне, каким образом мы познали любовь? То, что Бог отдал. Он отдал свою жизнь. В этом он доказал свою любовь. И он говорит, чтобы мы тоже так делали. Слушайте сюда. Любовь есть закон жизни. Когда мы тоже будем отдавать любовь людям, любить всем сердцем, любить не просто словом и делом, и языком, но и делом, практически и фактически, мы живем, мы начинаем процветать. Тогда улыбка не покинет наши глаза. Тогда здоровье не покидает наши тела. Тогда радость и веселье не покидает наши сердца. Тогда, радость, и просто пребывает в нас постоянно. Почему? Потому что то, что вы раздаете, то, что вы производите в жизни других, Бог производит в вашей жизни. Вот почему Бог дал нам эту систему 12 домашних групп. Чтобы каждый мог иметь свою домашнюю группу, где он сам сначала получает, а потом дает другим. Чтобы поток радости, счастья, процветания, успеха не прекратились в нашей жизни. Неужели нам так тяжело взяться за свою судьбу? Это ради нас. Когда Бог говорит, что самая большая заповедь – это любить Бога и любить ближнего, это не ради него и не ради ближнего. Послушайте внимательно сюда. Там сзади кто разговаривает. Послушайте. Когда Бог говорит любить ближнего, это значит, Он хочет тебя возвышать в жизни. Потому что написано, что написано, что тот, кто дает, как взаимодатель,
On господин взаимополучатель, как это? А как слово? Должник, раб, взаимодавца. Вот. Должник это не просто когда мы долги даем. Слушайте сюда. Когда ты благословляешь кого-то, слушайте внимательно. Когда ты благословляешь кого-то, даешь кому-то что-то, это человек, хочет, не хочет, непосредственно или посредственно, ты становишься лидером его. Ты становишься авторитетом для него. Бог возвещает тебя над этим человеком. Это закон жизни. Путем любви ты возвещаешься в лестнице успеха. Путем любви ты увеличиваешь свою территорию. Путем любви, любовь это способ, как мы можем господствовать в этом мире. Мы это не делаем это ради этого, чтобы мы господствовали. Нет. Но это есть издержки любви. Это есть естественные издержки любви. Когда ты любишь кого-то, ты покоряешь его сердце. Когда парень говорит, девушка, я люблю тебя, делай все. И он это любит на самом деле, он покоряет сердце девушки. Вот сила любви. Любовь это не потеря, это приобретение. Это есть закон жизни. Когда ты любишь человека, все твои организмы начинают оживляться. Но я имею в виду, когда ты любишь делом, не плотью, не страстью только, и не блудом и так далее. Но страсть даже, которая есть не вечная любовь, когда мы любим по-плоски, дайте тогда, когда вы влюблены, дайте по-плоски, разве вам не хорошо? Вы начинаете оживляться, вы живы, правильно? Настроение приходит и так далее. Любовь есть закон жизни. Даже когда оно неправильно. Но проблема в том, когда она неправильна, в том, что не имеет фундамент. И через последствия какое-то время истощается, потому что ты не подключен к источнику самой любви, к Богу. Это заканчивается, а потом превращается в ненависть. Но когда это настоящая любовь от Бога, от сердца, оно длится на всю жизнь. И эта любовь не только к девушке или к мальчику, это любовь ко всем, это может стать образом вашей жизни. Любить вот людей. Когда вы живете по любви, ваши организмы реагируют. Ваши клетки, здоровье реагирует. Вы начинаете поощряться, лучше жить. Организм становится лучше. В обществе люди начинают воспринимать вас лучше. Но во всех сферах вашей жизни вы обогащаетесь. Поэтому Бог говорит, вы познали любовь, потому что я отдал свою жизнь. Если вы также хотите познать жизнь, отдавайте любовь людям. Но какую любовь? 17 стих. 17 стих. Какую же любовь? А кто имеет достаток в мире, но видя брата своего в нужде, затворяет от него сердце свое, как же пребывает в этом человеке любовь Божья? Видите, Бог требует от нас любовь Божья. Что такое любовь Божья? Если кто-то в нужде, мы идем к ним с ответом. Какая самая большая нужда в этом городе сегодня? Покаяние, праведность, спасение. Вы имеете это, вы имеете достаток в этом деле. Все мы спасены, мы имеем достаток. Но почему еще неверующие ходят по Киеву? Поэтому городу уже не должны быть неверующие, потому что мы здесь. Вы слышите меня, нет? Если мы видим человека, который имеет нужду в чем-то, и мы не говорим, и мы не даем газету, мы не приглашаем, мы не евангелизируем, мы не даем то, что у нас есть, мы имеем жизнь. Бог говорит, вы также должны отдать жизнь людям. Не жизнь, чтобы смерть физически, а жизнь, суть жизни, которую мы имеем. Суть нашей жизни есть Христос. Суть нашей жизни есть то, что дает нам смысл жизни, который у нас есть в сердце. Бог требует, чтобы мы это отдавали людям. Но не только в этом. Написано, если кто имеет недостатка в этом мире,
имеем достатка в этом мире, и кто-то имеет нужды. Нужда может быть материальные вещи. Мы имеем больше, мы имеем нормальные, и кто-то нуждается, Бог говорит, любовь, это не просто говорит, люблю тебя, брат, молюсь. Надо научиться давать людям. Братья и сестры, как я делаю, чтобы вы тоже ушли это. Если вы хотите, чтобы Бог продолжал восполнить ваши нужды, вы должны иметь статьи в вашем доходе или в вашей жизни, из которого вы даете кому-то благословение каждый месяц. Вы должны иметь такую статью. Вы должны просто иметь такую статью. Не просто десятину Богу и пожертвование. Этим самым вы доказываете Богу, что вы любите Его. Но заповедь две есть. Возлюби Господа всем имением своим, всем сердцем своим, всей душой своей Господа. Так? Это мы даем десятину, пожертвование, мы показываем, что Господь, мы принадлежим Тебе, мы любим Тебя всем сердцем. Но написано также, возлюби ближнего также. Вот почему я думаю, что это норма, чтобы вы не только имели давать пожертвование. У каждого человека должны быть 3 статьи даяния каждый месяц. Это даяние Богу, десятину, даяние пожертвование. Десятину это то, что Богу принадлежит. Пожертвование это то, что позволяет Богу благословлять нас. А семья любви, семья, это третье, должно быть то, что ты восполняешь нужды других людей, чтобы Бог мог присылать других, чтобы восполнили твои нужды. 3 статьи должны быть в вашем бюджете, обязательно. Это не потому что это кому-то это делает или это закон. Нет. Это если вы хотите жить в изобилии. Я спросил сегодня, у кого финансовые проблемы, почти весь зал поднимал руку. Потому что видно, что либо вы не живете по этому слову, либо вы не постоянны в этом. Или вы это делаете, но не по вере. Начните это делать постоянно по вере. Финансовые проблемы станут делать завтрашнего, а вчерашнего. Итак, кто имеет достаток в мире, но видя брата своего в нужде, затворяет от него сердце свое, как пребывает в нем любовь Божья. Представьте себе, теперь посмотрите на меня внимательно. Иди сюда, кто-нибудь, иди сюда. Ты имеешь достатка. Допустим, этот человек, Андрей, имеет спасение для мира, миссия, имеем помазание, чтобы исцелить больных и так далее, чтобы привести людей к покаянию. Но он ездит в метро и в автобусе каждый день, и проходим через неверующих, и не даем им ничего. Слушайте сюда. И запишите это, нужно будет вам. Дар, способность человека, или дар, или талант, который Бог дал человеку. Если человек не делит этим талантом, этим даром, этой способностью с кем-то, если он не отдает, вы все не пишите подряд, вы не имеете конспекта. Не жаль вам. Как вы будете тогда исполнителями слова? Вы выйдете, тут же забудьте. А потом вы будете молиться, почему Бог не делает сюда. Вот так. Какой бы ни был дар, способность или талант у человека, какой бы ни был великий, пока он не начнет делить или давать кому-то, это талант, способность и дар бесполезно. Каждый дар дан человеку не ради себя. Каждый талант дан человеку не ради себя. Каждую способность дан человеку не ради себя. Если вы не сможете выпустить это наружу, чтобы благословлять других, вы умрете с ними, и никто не узнает об этом. И вы никогда не станете никем. Давайте я вам дам пример другой. Вот почему Библия говорит, что живите по любви. Когда вы будете жить по любви, вы будете давать людям обязательно. Вы будете иметь программу целенаправленную, чтобы благословлять церковь, благословлять Богу, благословлять людей. Когда вы это делаете, не просто деньгами, но жизнью, которая у вас есть, спасением, которое у вас есть, даром, талантом, что у вас есть. Если вы это не делаете, посмотрите сюда, пожалуйста. Если, допустим, возьмем семья, любой
Zerno, semia. Każdej semeni jest derewa. W этом дереве, каждом семени есть плодов, много плодов. Так? Но если это семя никогда не пойдет, чтобы делить себе собою землею, если не отдастся себе землю, никогда не проявится все то, что у нее заключено внутри. Потому что без земли дерево не вылезет, и если вылезет, тут же умрет. Без почвы плодов не выйдет и так далее. То же самое, как вы. Тем больше вы служите людям, тем больше вы идете, начнете целенаправленно идти, чтобы сеять знания, которые получаете здесь в церковь. Если это знание и слово проповеди, которые вы получаете здесь в этой церкви, если вы не сеете это в кого-то, если вы не учите затем других людей, оно вам не приносит успех. Оно вам не приносит никакое благословение. Вы можете думать и обманывать себя, что вы получаете благословение, но на самом деле вы ничего не получаете. Вы только получали оружие настроение и все. Потому что пока семя не попадется в землю, нету пользы. Любовь без деления бесполезная, мертвая любовь. Что любая вещь, что вы получаете, если вы не будете это разделять и делиться с кем-то, вы только напрасно ходите и мучите себя. Вот почему Бог дал нам такую прекрасную систему 12, чтобы мы могли каждый получать и каждый же по других благословлять. Вот почему Иисус говорит, что мы познали любовь в том, что Иисус отдал жизнь. Благодаря тому, что Он отдал жизнь, Он приобрел весь мир. Когда ты начинаешь отдавать свою жизнь другим, ты начинаешь приобретать весь мир. Если эта жизнь ты отдашь, ты приобретешь жизнь. Иисус отдал свою жизнь, Он приобрел наши жизни и жизнь миллиардов людей. Если ты отдашь деньги другим людям, ты приобретешь деньги. Если ты отдашь вещи людям, Бог тебя будет благословлять вещами. И так далее, и так далее. Что человек пожнет, то человек посеет, то и пожнет. Вы согласны со мной? Вот закон любви. Вот закон любви. Любовь и жизнь человека имеет пользу. Ваша жизнь приносит пользу себе, вам, только тогда, когда вы начнете сеять вашу жизнь кого-то. А так, ваша жизнь просто так проходит по земле. Но вы ходите в эту церковь. Я здесь, чтобы помочь вам. Я учу вас. Ради вас я пишу книгу. Мы записываем кассеты, все. Вы не имеете причины не преуспевать. Только делайте то, что вам говорят. Любовь на деле – это любовь, которая дает. Дает свое сердце людям, дает свою теплоту людям, дает свое здоровье и исцеление людям, дает деньги людям, дает все то, что Бог благословит, чем Бог его благословит, делится с людьми, и этим он обогащается себе и другим людям. Давайте станем. Я, конечно, не могу считать эту проповедь сегодня, потому что второе служение уже начнется, я должен еще отдохнуть от тебя. Поэтому встаньте. Вы поняли что-нибудь или нет? Поднимите свои руки и скажите: Господь, я хочу начинать жизнь даяние. Я хочу начинать любить Тебя. Потому что невозможно любить людей без Бога. Вы должны сначала возлюбить Бога всем сердцем, прежде чем вы сможете любить людей. Поднимите ваши обои руки к Богу и говорите: Господу, закройте глаза, все отдаю Тебе, Господь. Отдаю себе полностью Тебе. Возьми меня, употреби меня, используй меня, чтобы используй мои таланты. Я хочу начинать давать себе, людям, давать свои способности, свой дар, свои таланты людям. Я хочу начинать давать все, что Ты мне дал, все, что у меня есть людям. Помоги мне, Господь. Помоги мне, Господь. Помолитесь Господу, посвятите себя Богу. Написано, мы должны отдать жизнь людям. Не физически, не чтобы умереть, но отдать из богатства нашей жизни людям. Мы должны сеять людям. Мы должны сеять финансы, вещи, жизнь, самое главное, спасение. Спасение, которое у нас есть, жизнь, которая у нас есть, сеять людям.
Господь, мы посвящаем себе Тебе. И мы делаем заключение с Тобой сегодняшнего дня. Сеять себя для других. Возьми нас, как семя. Чтобы подобно это семя, чтобы мы были посеяны для почвы мира. И когда мы это делаем, Господь, дай, чтобы мы увидели плоды огромные, которые придут в Царство Божие. Слава Тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Послушайте еще раз. Послушайте. Елеи. Давайте мы будем молиться за елеи помазания. Я забыл. Поднимите ваши елеи помазания и платок Богу. Потому что мы должны идти делить жизнь. Дайте мне какой-то. Мы должны идти разделить жизнь. Поднимите к Богу и повторите за мной молитву. Господь, я есть Твое оружие для освобождения мира. Ты сказал, чтобы мы пошли по всему миру и проповедовали Евангелие. И что чудеса и знамения будут следовать за нами. Когда Ты послал своих учеников, Господь, Ты дал им елей помазания. И они вернулись и сказали, что мы молились, помазавши людей елеем. И больные исцелялись, и бесы уходили. Мы просим Тебя, Господь, сегодня, что во имя Иисуса мы пойдем помазывать людей верою, и всякая болезнь вымерет, всякий нечистый дух уйдет через помазание Духа Святого. Дух Святой, помажь эти платки, помажь эти елей и сделай нас оружием освобождения для всего мира, сегодняшнего дня, во имя Иисуса Христа. Держите вверх, мой Бог и Господь. Время пришло, чтобы Ты выпустил могущественное помазание Духа Святого на эти платки елей. Я молюсь именем Иисуса, чтобы никто ничего в этом мире не устоял перед молитвой Твоего народа. Когда они будут молиться и помазывать елеем и платком помогать на людей, бесы будут уходить. Всякие дела дьявола прекращаются через их уста и их помазание. Именем Иисуса, пускай жизнь Божия убирает всякую, оживотворяет всякую мертвость во имя Иисуса. Дай им вдохновение, дай им веру, чтобы идти сотворили те же самые дела, которые Ты сотворил. Твори через нас, Дух Святой. Спасибо, что Ты это делаешь. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал: